И тут обычный момент, что на плей-офф команда играет совсем по-другому. И тут уже нивелируются места. Второе, седьмое. Это все по-другому. В команде, скажем, седьмого места предоставляется шанс играть на четвертом. Они ничего не теряют. Проиграли, проиграли. А что касается, скажем, команды лидера, то нельзя проиграть. И это психология, которая немножечко как-то не то, что угнетает, но она мешает. Вот, опять, что покровки, что здесь миллион моментов, мяч не лезет в ворота и все. Хотя это, наверное, где-то мастерство наше подводит. Но в то же время на ребят давлеет такой груз, именно груз лидера, что они, как это так вдруг мы проиграем. И в этом плане есть какая-то скованность. Но сейчас уже мы увидели, что соперник достойный и очень серьезный. И уже завтрашняя игра уже будет такая, как бы, такая окончательная. Я надеюсь, что сделаем соответствующие выводы, что соперником с любым соперником не шутят. Я думаю, что завтра покажем игру лучше и более содержательнее, хотя я не могу сказать, что и сегодня была игра плохой. Атаковали, можно сказать, постоянно. По Процентов 70, наверное, игры атаковали, но, к сожалению, вот там мяч почему-то не хочет пока заползать туда за линию ворот, но в то же время вроде и передавили, перекусили, два-один выигрываем нелепный мяч. Просто мы не знали, что Лысенко хочет еще половить пенальти. Так решил поработать еще над собой, но мог бы нас предупредить. Так пару человек могло, могли отвести в реанимацию. Но, слава Богу, все, что хорошо кончается. Будем готовиться к завтрашней игре и понимаем, что она будет очень серьезной. А то, что Лысенко будет стоять на выпадок пенальти, вы знали, ну, что это уже в последний момент приняла решение? Нет. Ну, во-первых, я всегда не планировал, если пенальти, то лысенька. что касается данного момента, то, то, то сам Бог велел, ему надо было выручать свои ошибки, то, что они сделали. Так что вариантов не было. Он в любом случае это да, был Ну и что до болевых правцов. хлопцы сами между собой вырешивали, кто будет бить, или вы им так уж сказали, кто сам имеет? Ну, в принципе, я спрашиваю самочувствие. Есть достаточное количество игроков, которые бьют? Я назначил тех, кто, кто нормально бьет и кто себя нормально чувствует. Все, мог ударить любой. как бы уже троих выбрал я. Уже так, как бы взял на себя ответственность, хотя могли бить и Гери там, и ну, многие другие. Пенальти... сегодня попал, заявку на так и не вышел. Все-таки он еще не восстановился после травмы? Ну, мы не стали рисковать еще, и, потому что не совсем он восстановился, еще недостаточно. Готовим его на финал. Пенальти тренували как перед, перед плей-оффом? Было ну да, это такая неотъемлемая часть плей Да, это, это необходимая вещь, которая мы делаем. А в команде есть штатный не панальтисты так поводу? У нас штатный бомбардир, он же и штатный панальтист. А